Всем привет! Вы на канале Николав YouTube. И сегодня я на море. Море, прекрасное море. А вот моя мама. Я купаться. Это сейчас осень. Да, я все равно купаюсь. Что? Что, мам? Что? Ой, весна. Как хорошо на море в самолете. Пошлите на трибуну, посмотрим, что там делают люди. Я уже тут. Какая-то грязь. Грязь. А там медузы. И вон еще. Много у нас. Тут ловят рыбу. Ну, там я раньше ловила раков. Я знаю. Вот тут ловят рыбку. Вон там трибуна с мидиями. Это мидии. Ну, короче, у нас тут все как обычно. Поставьте лайк, не забудьте написать в комментариях какой-нибудь комментарий, я все равно буду рада. Потом напишите в комментариях еще свой номер телефона, я вам обязательно позвоню. Какой же прекрасный мир! Класс просто! Давайте будем лежать! Вон там солнышко, вон там небеса. Просто красота! А кто знает, как можно делать самой пудру? Вы не знаете? Сейчас я вам покажу. Берем плоский камень, находим любую мелкую ракушку, берем другой камень, бьем. И получается пудра. И красим. А пошлите озеро сделаем, ребята. Раз. Капаем. Озеро появляется. Вот, как-то так у меня получилось озеро. Как вы видите, вон оно. Море, когда толкает в те стены, вода пропускается сюда, и получается озеро. У нас тут много всяких штук. Видите, кстати, может быть, и сегодня будет еще одно видео. Я на даче, рубрика. Ну а с вами была я, Ника, и ваш любимый канал Николав YouTube. Пока-пока!